А я вам уже сказал, что умеют делать украинцы хорошо. Биться, катиться, выгрызать ценой травм, к сожалению, как Леша Полянский, ценой подкатцев, ценой разбитых там, бровей, разбитых лбов. Это мы можем. Но когда у нас три момента, к сожалению, этого мало. Нам надо создавать как минимум пять моментов, чтобы забить один мяч. Ну, обидно, потому что действительно у нас перед этой после Шахтера был серьезный разговор. Внутри команды как бы откровенный, можно сказать, и с тренерским штабом. И все мы высказались друг другу в лицо, что нужно выходить, не опускать руки, потому что что, если мы будем ну, как бы в этой яме сидеть, что от этого никому лучше не станет, нам наступить зубы, как бы терпеть и выходить на каждую игру, зарабатывать максимум очков. Мы поднимемся в турнирной таблице, на нас, может, там будут обращать внимание, не будут там языки об нас чесать, как бы, и всякое такое. Ну, я же говорю, все... Мы друг другу посмотрели в глаза, все собрались, как бы, и, ну, немножко не повезло, будем делать выводы, ничего, еще игры впереди у нас, как бы, и... На каждую игру сейчас будем настраиваться. Позовем. Хочу позвать болельщиков, которые пускай придут на Днепр. Потому что я пообещаю с нашей стороны, как бы, футболистов, что у них прогулки у нас не получится на нашем поле. Мы очень серьезно настроимся на них, как бы, будут сверхмотивированы, как бы, потому что действительно приезжали к нам на, на базу фанаты, которые с нами как бы, дали понять, как, насколько эта игра принципиальная, потому что действительно тут эти игры были в свое время по накалу сильнее, чем Киев с Динамо, Шахтером. Да, это мы еще от им не пропитались, может, но они нас попросили, и мы, мы им обяз... мы играем для них, как бы, и они приходят, они переживают за нас, и мы постараемся не подвести их. Так что я же говорю, что люди попрошу прийти побольше нас, когда много людей, они нас будут знать, как бы, и мы постараемся показать максимум.